детские площадки и заборщики важны. Так вам на передовую надо съездить и посмотреть, чего там не хватает. Вы считаете, что надо квартиры раздавать? и прокурорам А там надо посмотреть, где, сутка, блин, убитых сейчас отовцев негде жить. И нету денег для того, чтобы на медикаменты... Раненым отдать. А мы говорим о чем угодно. Вот, о кинотеатр Украина мы вчера обсуждали. У нас кинотеатр Украина приоритет в этом году, в который 20 человек ходит. Да законсервировать его надо и убить, э, распустить это коммунальное предприятие. И таких примеров я могу привести очень много. Но зачем мы создаем вот этот конфликт? И зачем, почему мы не можем быть партнерами? Повторюсь, для того, чтобы изменить этот город надо 40 человек. 8 членов ИКНКОМа, мэр и 31 депутат. И этот город мы изменим на 80% без президента и без премьер-министра. Но мы этого не хотим делать. Вопрос можно? Можно. Какая из ваших пропозиций Стосовно того, что надо на фронт, что надо отолкнуть?